Но, если брать из нашей мирской жизни, то слово «кротость» не пользуется большой популярностью среди как христиан, так и мирского люда. Мы будем с вами изучать заповедь блаженства из нашего Господа Иисуса Христа, из Евангелия из Матвея, 5 глава, 5 стих. Блаженные кротки, ибо они наследуют землю. Также мы будем с вами смотреть и изучать то, что говорится в Библии, что Библия учит, что кротость это есть плод Духа, который живет в нас. Это написано в Галатах 5 глава, 23 стих. Также апостол Павел призывает нас к воспитанию характера людей Божьих который ведет к покаянию. Это написано в Эфесе в послание Ефесянам, 4 глава, 2 стих. Петр требует, чтобы христианин всегда был готов защищать свою веру скротостью и благоговением. Это 1 Петра, 3 глава, 15 стих. Ну, как говорится, было бы интересно все посмотреть и узнать. Вот в том смысле, а многие ли христиане хотят быть кроткими? Потому что слово кротость многие путают совсем с другими словами. То есть человек бесхарактерный, слабовольный, который отказался от всего. Но мы знаем, что трудность, которая в этом заключается, мы должны смотреть с вами на то, что написано в Библии и на героев Библии. В первую очередь на таких людей, как Иисус Христос, наш Господь, Спаситель и Повелитель. На апостола Павла, который наряду с Христом является одним из ярких примеров кротости, которую человек должен воспитывать в себе. Также мы рассмотрим с вами такие примеры, которые не являются кротостью, а являются слабостью. И чтобы это понять, давайте вернемся в нашу мирскую жизнь. Так сказать, что происходит в миру. Возьмем самый такой простой пример. Подростки. Вот обратите внимание, что любой подросток сейчас выражается нецензурными словами. Курят, пьют. Но находясь в социуме, как говорится, ни один подросток не появит, не поднимет голос протеста, чтобы его не признали слабым и никчемным. Точно так и люди, которые, работая на фирме, которая занимается отвратительными делами, но зная об этом, но имея огромную зарплату, человек не будет поднимать голос. Но это не круто, это слабость, это бескорашно. Также и верующие, которые находятся в деноминациях, которые вроде бы и служат Иисусу Христу, но на своих служениях и проповедях они не проповедуют истину Божью. Но люди не будут говорить о том, что они знают, что это неправильно. Потому что боясь, что их будут осуждать, что их даже родственники их перестанут с ними общаться. И вот яркий пример того, как надо вести нам себя христианам, это Иисус Христос. Он говорил о себе, что я кроткий. Он, но он кроткий. Но не лодкий. Точно так же и церковь раннего. Периода, образовавшись, они а в течение только одного поколения, одного поколения, эти люди в церкви смогли в корни изменить мировоззрение окружающих себя, то есть проповедовать то, что действительно является истиной Божьей. Поэтому нам надо учиться этому всему. И как сказал апостол Павел, вот он часто обращается к этому вопросу. И вот в римлянам, 12 глава, 2 стих, Он говорит, и не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная. Почему так все акцентирует внимание на апостоле Павле? Мы знаем, что Он в начале жизни своей. Он не был кротким человеком. Он гнал и преследовал церковь. Но после встречи с Господом он в корне поменялся. И волю свою, внутренний свой характер он полностью подчинил воле Господней. И выполнял все то, что Господь ему говорил. И он умер за Господом. Он до конца исполнил его волю. Также есть, мы рассмотрим такой пример, а является ли кротостью отказ от своих прав, юридических и физических прав. Как говорится, хорошо уметь и хорошо осознавать, что как подставить другую щеку. Но это не значит, что если меня ударили по левой щеке, я должен подставить право. Нет. Это говорит о том, что мы не должны отвечать злом на зло. Мы должны отвечать добром на зло. Вот как апостол Павел во время того, как его в Филиппии, он был арестован во время своего миссионерского путешествия, его арестовали незаконно незаконно арестовали, избили палками и посадили в тюрьму. Но он как сказал? Что меня, нас, римских граждан, без суда всенародно били и бросили в темницу. А теперь тайно выпускают. Нет, пусть придут и сами выведут нас. Это написано в Деянии, 16 глава, 37 стих. И ведь апостол Павел добился своего. Пришли городоначальники, ну правда, вывели их за город, за городские ворота и сказали, чтобы больше вы сюда не заходили. Но Павел отстоял свои права. И это не слабость, это кротость. Павел шел по тому, как учил его Господь. Также Иисус Христос отстаивал свои права когда во время его допроса один из служителей, стоявший близко, ударил Иисуса по щеке, сказал, «Так отвечаешь ты первосвященнику?» Иисус отвечал ему, «Если я сказал худо, покажи, что худо, а если хорошо, что ты бьешь меня?» Это вы можете прочитать у Иоанна, 18 глава, 22-23 стих. Кротость не требует отказа от собственных юридических или моральных прав, предусмотренных законом. Просто кротость требует соблюдать волю Божью и говорить, и не бояться, а говорить о том, что неправильно. Сейчас в мире в мирской жизни существует такое учение, как экуминисты. Это на первый все, как посмотришь на них, ну такие прям все, ну прям проткие, ну прям они божественные. А когда войдешь в ясную среду, посмотришь, а там совсем не так. То есть их учение экуменистов, это популизм. То есть попытка свести все в одну кучу, убрать все разногласия, и ради своего благополучия они будут наслаждаться вот этим всем. Но это не есть кротость. Это просто, как говорится, с нашей христианской точки зрения, это отказ признавать, что существует истинность, истина Божья, единая, святая и неделимая. Вот это экуминисты. Лишь когда мы можем, поможем людям понять, что кротость не есть форма слабости, вызывающая презрение, только тогда мы сможем внушить им желание стремиться к воспитанию себе этой черты характера. На самом деле кротость является прямой противоположностью слабости. Это сила и воля, это владение собственной человеческой натурой, то есть не отказ от своей натуры, то есть, если вы знаете, что вы правы, мы христиане, вы знаете это, не надо отказываться, надо говорить. Говорить и говорить. Потому что дальше будет только хуже в миру. Что такое слово кротость? Мы рассмотрим с вами как. Кротость в древнегреческом это обуздание дикого зверя. И вот мы должны сами стремиться к тому, чтобы внутри себя обуздать этого дикого зверя, который ведет нас по неправильному пути. Хороший пример можно рассмотреть на примере, так сказать, воспитания диких лошадей. Когда человек приходит на конюшню и выбирает себе скакуна, сильный, красивый, мощный, все, но это дикий зверь. Он не обузданный. И вот человек помещает его в загон и пытается воспитать, воспитать, воспитать. Проходит время, но ну, вроде бы скакун уже привык к человеку. Когда объездщик надевает на него седло и садится на него, стакун начинает сходить с ума. И это продолжается довольно-таки долго, пока человеку удается. Обуздать ну, дикую волю этого дикого животного. То есть, конь сдался. Но он не сдался, он не умер, он просто подчинил волю более сильному и правильному. И он готов уже для выполнения добрых дел. То есть возить людей, тягать телеги. Но он не, не слабый, он кроткий, он подчинил своему, свою волю сильному. Поэтому кротость – это укращенная воля, которая полностью поддается контролю. Таким образом, мужчина кроткий, он не есть слабый мужчина. Он есть кроткий мужчина, который подчинил свою волю, воле Бога. И он готов к этому своему служению. Он не слабый. Точно так и женщина, она подчинила свою духовную волю, внутренность для служения Господу, чтобы служить и выполнять все Господь, Господние дела, духовные дела, которые Господь Бог возлагает на нее. Также можно взять очень хороший пример кротости – этого Моисея. Все мы знаем, как о Моисее пишется... Писании. Моисей же был человек кратчайший из всех людей на земле. Это числа, 12 глава, 3 стих. Но мы с вами знаем, что Моисей не был в начале молодости своей такой уж кротким таким мужчиной. И мы знаем, что он, будучи молодым, вступился за своего собрата-израильтянина во время египетского плен и убил египтянина. И ему пришлось долгое время скрываться, но пришел момент, и он подчинил себя воле Господней. Он услышал слово Господа, он принял его, и поэтому он, его называют кратчайшим. Но мы знаем, что на протяжении 40-летнего путешествия по пустыне с народом, Моисей испытывал многократно, многократно желание все бросить, уйти. Он обращался к Господу с просьбой, за что ты меня одарил этим народом, который бунтует. Но он не проявил ни послушания. Он был кратчайшим и исполнял волю Бога. То есть кротким человеком он стал. Он принял Бога в свою душу. Он укротил в себе, внутри своего дикого зверя. И эту силу дикого зверя он дал на служение Господу. Точно так же и Господь наш Иисус Христос. Он говорю, называл себя как? Кротким и смиренным сердцем. Матвея, 11 глава, 29 стих. Но мы знаем, что по жизни и по служению Иисус не был подобен морской волне, которая развивается и набивается ветром, и другим ветром разбивается. Иисус вел крепкое, правильное служение, и Он отстаивал все свои дела. Когда мы читаем в Евангелии от Марка, 10 главе, 14 стих, когда к Нему ученики не подпустили детей, Он вознегодовал на них, и высказал им ученикам своим. Но это был не гнев дикого зверя, а это была кротость, которая навеяла ему его отцом Богом. Точно так же Иисус противостоял и фарисеям, когда они начали высказывать ему и пытались его арестовать за то, что он излечил Сухорукова, больного инвалида, в субботу. Но, невзирая на лица, Иисус проклял фарисеев. Это мы читаем в Матвея 23 глава. Праведный гнев обладел им, и он также выгнал всех, кто осквернял храм. Он выгнал всех, менял, торговцев, торгующий голубями. Он все это разбросал, он перевернул столы, мебель, все. Он их гнал веревочным кнутом. Но это не был гнев. Это была воля Божья. Иисус выполнял волю Бога. Кротость – это подчинение божественному контролю. И что такое кротость? Мы еще это такое подавление плоти, когда тело становится чистым и угодным для служения Богу. Это такое состояние духа, когда божья воля принимается без возражений. Это такая воля, которая украшена и поставлена под контроль Божий, потому что по-другому жить нам нельзя. Вот давайте с вами вернемся чуть-чуть назад и обратим внимание на начало вот этих нагорных проповедей Иисуса Христа и на начало этих заповедей, блаженства. Первая заповедь, это было как блаженный нищий духом». А кто такие нищие духом? Это те люди, которые видя перед собой только Иисуса Христа одного. Они поняли, что Он есть Единый Праведный, и они приняли Его как своего Спасителя и Победителя. Также вторая заповедь, которая говорит о скорби, о сознании, осознании и отрешении от своих грехов что неизбежно ведет к покаянию. Третья заповедь, а вторая заповедь – блаженный плачущий, потому что человек плачет о том, что он осознал, что он грешен. И он отвергает эти грехи. И он возвращается к Богу. И третья заповедь, которая о гротости. зовет нас, дает наказ покоряться Божьей воле. Таким образом, всех этих трех заповедях блаженства мы с вами находим нашу, то, что нам Иисус Христос говорит, как нам жить. Вера, покаяние и послушание. И это только в этих трех заповедях, а их там много, поверьте. И если всему этому придерживаться, то мы поймем, что это духовная сила самой высокой пробы. Это желание находиться под контролем Господа Бога нашего, Иисуса Христа в нашем грешном мире, где большинство людей делают вид, что они знают Бога, а еще одна половина открыто отвергают и не подтверждают, не хотят признавать о присутствии Бога. Поэтому нам надо это осознать и быть кроткими и служить нашему Господу Иисусу Христу. Также все вернусь к апостолу Павлу. Он очень хорошо сказал, как нам жить и что нам делать. Римляны, 16 глава, с 12 по 14 стих. Итак, да не царствует грех в смертном вашем теле чтобы вам повиноваться Ему в похотях Его. И не предавайте членов вашей греху в орудие неправды, но представьте себя Богу, как оживших из мертвых, и члены вашей Богом в орудие праведности. Грех не должен над вами господствовать, ибо вы не под законом, но под благодатью. Римлянам 6 глава 12-14 стих. Это Здесь мы видим истинный, истинный рассказ апостола Павла о спасении, как нам спастись и что нам для этого сделать. Здесь все раскрывается наглядно, простым человеческим христианским языком. Сделайте то и то, и вы будете спасены. Точно так же некоторые говорят, а вот как нам, что нам делать, как нам проверить себя, как нам определить, можем ли мы что-то сделать в этой христианской жизни. Это нам можно прочитать, типа такой небольшой тест или экзамен для самоопределенности. Послание Иакова, 1 глава, 21-22 стих. «Будьте же исполнители слова, а не слышатели то только, обманывающие самих себя». То есть здесь Иаков нам говорит о том, что мы должны не только слушать то, что нам говорят в Библии, что написано, и читать, что Библия, но мы должны и исполнять это все, что мы слышим. Поэтому тогда мы поймем, что действительно мы есть кроткие и исполняем волю Божью. Точно так же нам надо не только это кротость крот, кротность на начальном этапе нашего христианства, но и также тогда, когда мы уже стали детьми Божьими. Потому что мы должны с вами осознать, что когда мы становимся детьми Божьими, то мы признаем, что Господь Бог наш Отец. А как к Отцу надо относиться? С уважением, с послушанием и исполнять все то, что Он дел, нам говорит. Потому что по-другому, если мы будем себя вести, это не будет дружная христианская семья. И мы даже перед лицом испытаний должны оставаться верными Богу. Соблазняемыми искушениями Он ищет, дает нам божественную силу, чтобы преодолеть лукаво. Принимая решение, Он стремится показать нам волю свою, волю Бога, то есть волю нашего Отца, чтобы мы все это поняли и приняли. И тогда нам будет намного легче жить. Как сказал опять же апостол Павел в послании к Титу, 3 глава, 1-2 стих. Напоминай им повиноваться и покоряться начальству и властям, быть готовыми на всякое доброе дело, ни о ком ни злословить, быть не сварливыми, но и тихими, и оказывать всякую кротость ко всем человекам. То есть мы должны относиться к врагам с такой же справедливостью и уважением и добротой, как и к друзьям. Относиться к бедным людям точно так же, как мы относимся к богатым. Не делать разницы. И точно так же мы должны уважать людей другой расы, то есть людей с другим цветом кожи, с другим разрезом глаз, относиться им как к себе подобно, не делать никаких различий. Хорошо, вот сказано, в своей кротости мы иногда будем чувствовать себя раздраженными или раздосадованными, так же, как и до нас это испытывали и Моисей, и Христос, но контролируем их. Духом Святым наш Дух не даст этому праведному гневу перерасти в злую ненависть. Как сказано Ефесянам 4 глава 26 стих. Гневаясь, не согрешайте. Солнце, да не зайдет во гневе вашем. И не давайте место дьяволу. У нас должны в христианской жизни присутствовать наши так сказать, экономия наши взгляды, которые должны в нас вызывать праведный гнев на все, что происходит неправильно в миру. Наркомания, алкоголизм, воровство, коррупция. Все это должно нас возмущать, но не должно перерастать в гнев дикого животного. Если мы утратим способность гневаться и осознавать вот это все грешное, то мы, значит, уже не христиане, мы не люди. Мы утратили свои моральные, человеческие, психологические и духовные качества. То есть мы уже превратились в плод вот этого мира, который окружает нас. Христианская кротость требует чрезвычайного морального мужества и духовной силы. Обладать такой кротостью и проявлять ее означает иметь щедрое благословение Божье и здоровое уважение окружающих. Это говорит о том, что мы не должны молчать, но мы не должны возмущаться и проявлять свой гнев неправильно. Мы должны спокойно, культурно всем объяснять, что люди делают неправильно и что люди должны понять в своей жизни, как поступать. Потому что Господь наш Иисус Христос говорит нам, как себя вести, чтобы иметь правильную, святую жизнь, и чтобы идти и служить по его пути. И, как говорится, человека, который живет такой жизнью, ожидает радость на небесах. И даже в этой жизни он испытает такие благословения, которые недоступны другим. Такой человек наследует землю. Это говорит о том, что если мы будем кроткими и будем идти по пути Иисуса Христа, то все у нас будет хорошо. Потому что наш Отец ⁇ это наш Господь Иисус Христос. И Он не оставит своего Чада ни в беде, ни в счастье, ни в радости. Он всегда будет с нами, Он всегда будет вокруг нас. Поэтому давайте все вместе будем кроткими, послушными нашему Отцу. Господу нашему Иисусу Христу, будет с нами, Господь наш. Аминь. Аминь. Аминь.